привет! Вы на канале Лиска Киска Английская Л. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайк. А сегодня у нас об моих домашних животных было или не было. Вы узнаете все 10 ответов. 11. Она даже 11 написала. Я их не Первый знаю. вопрос. Эльза какала когда-нибудь в доме? Было. Так, второй вопрос. Дана залазила на стол. Было. Марк кушал вас на постели. Да, он даже на Димином диване описался. Четвертый вопрос. Рыжик был у вас в шкафах Да, был. кухонных? Да, был. Он там все время прячется. Пятый вопрос. Дана пукала перед своими родителями. Да. Нет, собаки не пукают. Ну, какие-то собаки пукают. Ну да, она не пукает. Может быть, просто не слышали? Нет, не было такого, не было. Ночью. Да, короче, следующий вопрос. Кролик какал на Диме? Нет, не было такого. Нет, когда это, брал на руки, он какал когда-нибудь? Это уже, да, понятно. Кролик какал на Дану? Нет. Не было. Ну, да. Так, кто-нибудь Восьмой вопрос. кушал протухшую еду из животных, скажи. Ну да. А кто пукал? Ой, кто кушал протухшую? Да, она. Бля. Молоко протухшее. Господи, как вы это можете терпеть? Такую Даночку, такую собаку, которая все прям жрет подряд. Она любит это, Соня. И она даже яйца у нас таскает. А теперь Дана какала на постели, на маминой постели с папой. Нет, ну она спала с нами, но не какала. Не было. Следующий вопрос. Эльза улетала из вашего дома? Было. И как вы ее ловили? Ее чуть Дана не съела. Она на машине сидела. Удивительно. Так, самый последний вопрос. Дана пукала перед своими собаками знакомыми? Нет, я уже говорила, она и не пукает. Нет. Пукает. Нет. Если вам понравилось и вы хотите еще такие ролики, подписывайтесь на мой канал Лиска Киска. И всем пока!